Высотность в первую очередь ограничивает строительные технологии и технологии эксплуатации зданий. Конец 19 века, вторая половина 19 века, начало 20 века, 7 этажей. Почему в Париже 7 этажей? Центр города, почему в Вене, в Берлине, в Киеве, наконец, 19 века. Вот это вот семиэтажная застройка, там Большая Житомирская, например, улица. Почему? Потому что без лифта выше, чем 7 этаж, ну просто некомфортно подниматься. Вот простой фактор. Вторая сторона – это кирпичные здания в основе своей. И просто эта технология, она имеет определенные границы. То есть дальше строить сложнее. Ну, весь 20 век уже лифты, так сказать, это уже не инновация далеко, да, то есть они позволяют подниматься на любой этаж. Второй аспект – это конструктив. Железобетонные здания на сегодняшний день с железобетонным каркасом проверенные, надежные, технологически выгодные для строительства, 25 этажей. Это почему вот стиль новых киевских подрядчиков, которые вот мы сейчас видим по городу. Почему 25-этажный? Потому что есть вот такие вот факторы. Дальше уже идет работа архитекторов, и дальше идет вопрос каждого конкретного участка. На левом берегу 25 этажей – это норма, и я не думаю, что с этим есть смысл бороться, как вообще с классом. Вопрос, какие эти 25 этажей? Если это 200 метров стена, и даже 100 метров стена, и даже 80 метров стена высотой 25 этажей, ну, в длину, да, то это жуть. И таких архитекторов, ну, надо лишать лицензии. И таких застройщиков нужно третировать и не покупать у них квадратные метры. И позиционировать эти объекты как неправильные, которые уродуют среду и которые понижают качество недвижимости не только у себя, но и у всех окружающих. Пример Нью-Йорк. Высотные здания в начале 20 века стали в Нью-Йорке нормой. Появились точно такая же логика застройщиков, точно такая же как бы философия. Выжать из участка максимум. И городские власти, получив несколько таких проектов, которые вот квартал нью-йоркский, да, взяли просто его, подняли вверх и все. Они получили понижение стоимости недвижимости в окружающих районах. Реакция на это закон, который регламентировал застройку, что нельзя весь квартал поднимать вверх. Можно 25% поднимать на нелимитированную высоту, и потом есть определенная логика по понижению. Это Нью-Йорк, это город абсолютной коммерческой свободы. Они столкнулись с тем, что вот при таком подходе коммерческое, в том числе и качество города понижается, и как бы они этот подход остановили. Такой фидбэк, он должен быть. Вот. Поэтому стены строить нельзя 25-этажные, но если это застройка, состоящая из отдельных башен и разные этажные застройки между собой, это вполне приемлемо, это комфортно. Такой вот архитектурный секрет. Человеку нужно всегда иметь возможность как-то соотнести себя с архитектурным сооружением. Даже сравнительно небольшое здание, небольшой объект, но в котором нету вот какого-то самоштабного человекового элемента, оно воспринимается каким-то давящим и многозначительным. Тем более, если это здание высотой 80 метров, в котором просто вот там сеточка из окон, вот, и все. Правый берег. Есть среда, вот, есть памятники архитектуры, есть ценные ландшафтные ансамбли, которые должны быть сохранены, и новая застройка, она не должна нарушить архитектурную композицию. Вот. Ну, архитектурная композиция – это то, что интересует только архитекторов, вот, но это просто слова, это просто наука определенная, да, искусство, которое делает возможным, ну, как бы, понимание этого всего процесса. Да? А вот для обычного человека, ну, вот просто или хорошо, или плохо. Вот. Так вот, для того, чтобы было хорошо, нужно выдерживать архитектурную композицию. Есть композиция, есть здание, например, Крещатик, есть определенный ансамбль. Да? Можно построить рядом там, 150 метров? Да, можно, конечно. Технически можно. Да? Будет это востребовано? Будет это востребовано. С какого-то ракурса это не будет портить, допустим, ландшафт города. Да? Но когда для человека, который будет на самом Крещатике находиться, это будет
это здание, оно будет ломать полностью всю композицию, оно будет обесценивать. Должны быть разработаны правила. Эти правила, собственно говоря, в настоящее время, слава богу, разрабатываются. Тот же самый зонинг в отношении этажности. Этим правилам нужно руководствоваться, где-то находить исключения в них. То, что касается вот просто каких-то физических преимуществ жить в низкой застройке или в высокой застройке, ну, это все ересь. Человек может жить выше, ниже и чувствовать себя комфортно на 30-м этаже, точно так же, как на первом этаже, потому что просто-напросто рельеф земли, он соответствует этим отметкам. То есть холмы, да, вот мы выше по Балтийской системе координат, там у нас там на 150 метров мы выше, чем уровень Балтийского моря. Но на берегу Балтийского моря комфортно, и у нас тоже комфортно, поэтому еще выше. Это тоже. Но если подняться на уровень Гималаев, да, там уже не хватает воздуха.